Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Поэтический сборник «Мир мистики и эзотерики». Шум земли. Шум земли, послание потомкам, словно ерихонская труба. Мир кончается, подобен он обломкам от кувшина нищего раба. Шум земли, ужасный гул из ада, вопли грешников и скважины пустой, боль земли за знание награда, а любовь от веры золотой. Шум земли, как трубный зов шофара, завершает вновь годичный круг. Где моя возлюбленная пара? Где моя любимая и друг? Шум земли пророчески вещает о грядущей встряске мировой, а любовь и это ей прощает, оставаясь вечной и живой. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Поэтический сборник «Мир мистики и эзотерики», Иерусалим, 2014 год.